Привет, ребята. Действительно ли простое предложение, сказанное Чингуком после воссоединения BTS, заставило Тэхёна замолчать? Репетиционный зал замер, и миллионы солдат по всему миру внезапно задались вопросом, который они никогда не осмеливались произнести вслух. Является ли этот момент началом чего-то гораздо большего, чем просто обычное воссоединение? Это предложение не было объявлено через официальную пресс-конференцию. Оно не было прочитано тоном тщательно подготовленной агентством речи. Оно выскользнуло почти без предупреждения посреди атмосферы, которая должна была быть полна смеха и облегчения после долгой разлуки. Но именно в этом и заключается его сила. Слова Чингука звучали медленно, эмоционально, почти дрожаще, но обладали удивительной силой, словно пронзая прямо в сердце момента воссоединения BTS, так долго ожидавшегося фанатами с великими надеждами и воображением. Никто этого не ожидал. После долгого ожидания возвращения единства наступила внезапная тишина. Пустой взгляд Тэхёна и реакция ARMY, перешедшая от эйфории к коллективному шоку. Воссоединение BTS, изначально провозглашенное как эмоциональный поворотный момент после долгого перерыва, военной службы и индивидуальных путей каждого участника, уже было полно смысла до того, как было произнесено хоть слово. В изучении корейской поп-культуры момент воссоединения иконической группы вроде BTS – это не просто развлекательное событие, а социальное явление, символизирующее надежду, стойкость и эмоциональные связи через страны. Но на этот раз произошло нечто, выходящее за рамки. Чингук, всегда известный как Макне с образом веселого, перфекциониста и полного энергии, вместо этого выбрал более тихий, глубокий и личный путь для выражения своих чувств. И именно в тот момент Тэхён, фигура, часто символизирующая художественное и эмоциональное выражение в BTS, выглядел безмолвным, словно не готовым к тяжести слов, только что повисших в воздухе. Источники на воссоединение описали, как атмосфера изменилась драматически за считанные секунды. Смех, который изначально слышался, легкие разговоры между участниками и теплая атмосфера, типичная для BTS, внезапно прекратились. Чингук, с глазами необычными для него, передал сообщение не только своим товарищам по группе, но и самим себе как людям, пережившим трудные фазы под глобальным вниманием публики. Он говорил о времени, о страхе потери, о том, как единство, казавшееся вечным, может оказаться хрупким, когда мир заставляет их идти разными путями. Тэхён, находившийся неподалеку, не отреагировал сразу. Ни улыбки, ни кивка, даже спонтанных комментариев. Он просто молчал, на миг опустив голову, прежде чем наконец посмотреть на Чингука с выражением, трудно поддающимся интерпретации. Для ARMY, которые стали свидетелями этого отрывка момента как вживую, так и через позже ставшие вирусным видео, тишина звучала громче любого крика. Многие задавались вопросом, что именно сказал Чингук, чтобы заставить замолчать Тэхёна, обычно такого выразительного артиста. Эмоциональное сообщение, по словам тех, кто понимает контекст, это не просто выражение тоски или благодарности. Чингук намекнул на изменения, на то, что воссоединение не всегда означает возвращение в ту же точку, что и раньше. Он признался, что боится не неопределенного будущего, а того, что они все выросли, изменились и несут раны друг друга. В академических кругах такое заявление часто ассоциируется с концепцией лимнальность, переходной фазы, когда индивид или группа находится между прошлым и будущим, не принадлежа полностью ни к одному из них. BTS в этот момент воссоединения кажется именно в лимнальной точке. Реакция ARMY также отражает сложность эмоций, возникающих в соцсетях. Хэштеги, связанные с Чингуком и Тэхёном, мгновенно взлетели в топ не только в Южной Корее, но и в других странах. Но вместо чистой эйфории лента заполнилась вопросами, спекуляциями и эмоциональными размышлениями. Многие фанаты признались, что были удивлены, поскольку до этого воссоединение BTS представлялось моментом беззаботного празднования, эмоциональной вечеринкой, стирающей всю прошлую грусть. Тот факт, что Чингук затронул более тяжелую тему, заставил многих почувствовать себя тронутыми и потрясенными. Завершаю анализ эмоциональной коммуникации. То, что сделал Чингук, можно понять как форму эффективной честности, редко открыто демонстрируемой публичными фигурами его уровня популярности. Он не упаковывал свои чувства в безопасные метафоры или общие фразы, легко принимаемые всеми.
Вместо этого он выбрал рискованную откровенность, которая могла быть неправильно понята или вызвать переинтерпретацию. Но именно в этом и кроется сила сообщения. Он говорил не как айдол, а как Чингук, индивид, осознающий, что единство с BTS одновременно ценно и хрупко. Тэхён, часто считающийся художественной душой BTS, словно уловил самые глубокие слои сообщения. Его молчание не было знаком неодобрения, а скорее указывало, что слова Чингука затронули что-то личное. В психологии эмоций молчаливый отклик часто возникает, когда человек перерабатывает информацию с высокой эмоциональной нагрузкой. Молчание Тэхёна можно интерпретировать как момент размышления, паузу, в которой эмоции работают быстрее слов. Для ARMY этот момент стал зеркалом, отражающим их собственный путь с BTS. Многие фанаты, выросшие с группой, прошли фазы подросткового возраста, юности, даже значительные изменения в жизни. Сообщение Чингука о переменах и страхе потери ощущается универсально актуальным. Немало тех, кто утверждает, что плакал не от грусти, а потому что почувствовал себя понятым. Воссоединение BTS в этом контексте больше не просто встреча семи айдолов, а столкновение прошлого и настоящего, старых ожиданий и новых реалий. То, что делает этот момент еще более удивительным – его тайминг. После долгой паузы публика ожидала оптимистичного и уверенного нарратива. Но Чингук вместо этого выбрал признание уязвимости. Он словно напомнил, что единство нельзя принимать как должное даже для такой большой группы, как BTS. Это заявление вызывает более широкие дискуссии о динамике идол-групп в долгосрочной перспективе, о давлении развлекательной индустрии и о том, как личная идентичность часто сталкивается с коллективной. За всей спекуляцией одно ясно. Эмоциональное сообщение Чингука изменило взгляд людей на воссоединение BTS. Оно больше не воспринимается как идеальная финишная черта, а как новая отправная точка для вопросов. Молчание Тэхёна стало символом этих вопросов. В то время как удивленная реакция ARMY отразила коллективное осознание, что история BTS далека от завершения и может никогда не быть такой простой, как представлялось. Со временем фрагменты этого момента продолжали анализироваться, повторяться и разбираться фанатами и культурными наблюдателями. Каждое выражение лица, каждая пауза, каждый тон голоса Чингука становились предметом обсуждения. Но за всем этим суть сообщения оставалась той же. Единство – это выбор, за который нужно постоянно бороться, а не наследие, которое автоматически сохраняется. И, возможно, именно поэтому Тэхён замолчал, а ARMY была в шоке. Они осознали, что это воссоединение – не конец ожидания, а начало более честной, зрелой и гораздо более эмоциональной главы в пути BTS. В итоге вопрос, который возникает у многих, больше не «что BTS сделает дальше», а «как они это сделают». С учетом всех изменений, ран и надежд, теперь открыто признанных, сообщение Чингука открыло дверь для более глубокого разговора. А молчание Тэхёна служит напоминанием, что не все эмоции нуждаются в словах. Для ARMY этот момент запомнится не только как воссоединение, но как точка, где BTS осмелилась честно взглянуть на реальность и пригласила мир разделить это. Честность медленно распространилась по нарративу о BTS после воссоединения, формируя слои смысла, гораздо более сложные, чем просто новость о том, что они снова вместе. Через часы после этого момента общественный дискурс резко изменился. Развлекательные издания, изначально готовившие праздничные заголовки, внезапно сменили точку зрения, выделяя аспект, ранее редко затрагиваемый публично, эмоциональное истощение и психологическую нагрузку, сопровождавшие долгий путь BTS как глобальной иконы. Чингук, не упоминая академических терминов, словно подытожил феномен в одном откровенном и обнаженном сообщении. Многие наблюдатели отметили, что манера, в которой Чингук передал свое сообщение, отличалась от предыдущих паттернов коммуникации BTS. Если в ранние эры они часто подчеркивали мечты, юношеский дух и безграничную веру, то на этот раз проявилась рефлексия. Он говорит о страхах, которые больше не абстрактны, а конкретны и личны. Страх, что время может изменить все, что расстояние, физическое и эмоциональное, может расти незаметно, и что воссоединение не обязательно стирает следы долгой разлуки.
Для некоторых ARMY это признание было болезненным, но именно поэтому оно ощущалось реальным. Тэхён остается в центре этого динамизма. Его молчание не перестает обсуждаться. Одни интерпретируют его как знак удивления. Другие видят форму глубокого сочувствия. Но одно трудно отрицать. Выражение Тэхёна отражает нечто универсальное, момент, когда слова ближайшего человека проникают сквозь слой эмоциональной защиты, выстроенный в контексте отношений между участниками BTS, длившихся более десятилетия. Тишина полна смысла, словно содержит долгий разговор, который не нужно произносить публично. Последующая реакция ARMY также показала интересную эмоциональную трансформацию. От первоначального шока многие фанаты перешли к фазе созерцания. Они начали делиться личными историями о том, как BTS сопровождала их в трудные времена жизни и как сообщение Чингука ощущалось как отражение их собственного пути. В изучении фандома такой момент часто называют точкой эмоционального резонанса, когда границы между айдолами и фанатами размываются, сменяясь более равным и человеческим чувством сообщества. Но не все реакции были рефлексивными. Некоторые члены ARMY выразили обеспокоенность, спрашивая, не указывает ли сообщение Чингука на неопределенность будущего BTS. Эти опасения не беспочвенны, учитывая историю индустрии, где крупные группы часто угасают после воссоединений. Но здесь кроется следующий сюрприз. Вместо разжигания сомнений сообщение вызвало волну подавляющей поддержки. Многие фанаты подтвердили, что готовы поддерживать BTS в любой форме, пока честность и эмоциональное здоровье участников остаются приоритетом. Через дни после воссоединения нарастающий нарратив предполагал, что сообщение Чингука послужило катализатором. Оно открыло пространство для обсуждения устойчивости, о том, как легендарная группа может продолжать движение, не застревая в прошлых ожиданиях. Тэхён на другом случае показал более открытое выражение, хотя и без лишних слов. Легкая улыбка, теплее взгляд и небольшое взаимодействие между участниками сигнализировали, что предыдущее молчание не признак трещины, а процесс. Символически этот момент показывает эволюцию BTS как культурной сущности. Они больше не просто воплощение глобального успеха, но и пример того, как публичные фигуры могут признавать уязвимость, не теряя достоинства или силы. Чингук, часто видящийся как йонгерст поколения в группе, предстает вместо этого рефлексивным голосом, артикулирующим коллективное беспокойство. Тэхён тихо показывает, что не все эмоциональные реакции должны быть зрелищными, чтобы быть значимыми. По мере того, как воссоединение BTS наконец поняли в более широком контексте, начало вырисовываться одно заключение. Самый большой сюрприз – не само эмоциональное сообщение, а смелость его произнести. В индустрии, часто требующей совершенства и неукротимого оптимизма, Чингук выбрал более рискованный, но честный путь. И, возможно, именно поэтому ARMY была в шоке, безмолвна и тронута одновременно. До сих пор этот момент продолжает жить в коллективной памяти фандома. Он помнится не как чисто драматическая сцена, а как поворотный момент нарратива. Воссоединение BTS больше не видится как замороженная ностальгия, а как динамичный процесс, полный эмоционального диалога. Чингук зажег искру разговора. Тэхён содержал ее в молчании, а ARMY со всем своим шоком свидетельствует, что история BTS все еще развивается в способах, которые могут быть не всегда легкими, но всегда честными. Честность, произнесенная тогда, казалось, сформировала долгие эхо, которое не исчезло сразу. Даже когда воссоединение BTS официально закончилось, в последующие дни наблюдатели индустрии, культурные журналисты и академики, исследующие феномен Халлю, начали перечитывать момент с более глубокими очками. Они больше не видят его как просто эмоциональное взаимодействие между участниками, а как представление новой фазы в жизненном цикле глобальной группы. Чингук с одним эмоциональным сообщением словно заставил публику приостановиться в эйфории и взглянуть на более сложную реальность. Тэхён снова стал фигурой, вызвавшей долгий разговор. Его молчание считается символом неоднозначности, именно богатой смыслом. В семиотике молчание часто понимается как знак не менее мощный, чем речь. Оно открывает пространство для интерпретации, провоцирует воображение и приглашает к размышлениям. Молчание Тэхёна не закрыло разговор,
а расширила его. Многие ARMY начали осознавать, что момент был не о том, кто говорит громче, а о том, кто наиболее честен в своих чувствах. По мере развития этого нарратива один большой вопрос продолжает висеть в воздухе. Почему сообщение Чингука ощущается таким резким? Ответ может крыться в том, что за годы BTS стал символом эмоциональной стабильности для многих. Они – убежище, источник мотивации и опора надежды. Когда Чингук признается в страхах, это словно роль реверс. Опорка теперь показывает, что ей тоже нужно пространство для хрупкости. Для некоторых фанатов это признание сначала было шокирующим, даже пугающим. Но медленно оно превратилось в напоминание, что здоровые отношения, включая между айдолами и фанатами, строятся на честности, а не на иллюзиях. Воссоединение BTS начинает пониматься как трансформативное событие. Оно не только объединяет 7 индивидов, но и сводит вместе разные версии самих себя, когда-то амбициозных, теперь более рефлексивных, когда-то раненых и исцеленных. Чингук в своем сообщении словно мостит между этими версиями. Тэхён в своем молчании показывает принятие сложности. ARMY, изначально удивленная, наконец приглашена расти вместе. В онлайн-разговоре многие фанаты писали, что этот момент ощущался как взросление с BTS. Они осознают, что любить группу не всегда значит требовать бесконечного счастья. Есть фазы молчания. Есть паузы. Есть неопределенность. И именно там связи испытываются. Сообщение Чингука стало приглашением видеть BTS не как совершенную сущность, а как людей в непрерывном процессе. Перспектива, которая для некоторых усиливает чувство любви и лояльности. Но с другой стороны, южнокорейская развлекательная индустрия тоже, кажется, извлекает уроки из этого момента. Аналитики отмечают, что более открытый эмоциональный подход может послужить новой моделью для следующего поколения айдолов. BTS снова на передовой изменений не только в музыке, но и в способе выражения эмоций в публичном пространстве. Чингук показал, что уязвимость – не слабость, в то время как Тэхён показал, что не все ответы должны быть упакованы в красивые слова. Чем дольше обсуждают этот момент, тем яснее становится, что самый большой сюрприз кроется не в содержании самого сообщения, а в его долгосрочных эффектах. Воссоединение BTS теперь помнится как-то, в которой их нарратив сместился от «собраться снова» в «шагать вместе». Разница тонкая, но значительная. Собраться снова предполагает прошлое как цель. Шагать вместе признает будущее как нечто неопределенное, но стоящее борьбы. В тенях многих ARMY взгляд Чингука, когда он произносил свое сообщение, и молчание Тэхёна после него останутся сценой, которая будет помниться годами. Не только из-за драмы, но и из-за честности в ней. Это стало маркером, что BTS не останавливается на ностальгии, не застревает в старом образе и не боится признать изменения. Когда эйфория воссоединения наконец утихнет, останется глубокое размышление. Вопросы Чингука, неявные и явные, все еще резонируют. Как оставаться вместе посреди изменений? Как принять, что взросление значит сталкиваться с потерями, но также открывать новые возможности? Тэхён своим молчанием не ответил на вопрос напрямую. И все же, возможно, именно там и кроется ответ. В принятии, в процессе, в смелости молчать и чувствовать. Для ARMY шок медленно превратился в понимание. Они осознали, что BTS не отдаляется, а приближается более честным способом. Это воссоединение – не сладкое обещание без оснований, а зрелое заявление, что быть вместе – это путь, который нужно постоянно согласовывать. И посреди всего этого эмоциональное сообщение Чингука всегда будет помниться как момент, когда BTS выбрала честность. Тэхён выбрал молчание, а ARMY – остаться, смотреть и расти вместе. Именно выбор остаться позже стал самой мощной общей нитью в этом поствоссоединенном нарративе. ARMY, сформированная с самого начала коллективным опытом ожидания, надежды и стойкости, снова оказалась на эмоциональном перекрестке. На этот раз, однако, перекресток ощущался более зрелым.
Если раньше тяжесть заполнялась тревогой за будущее BTS, то теперь осознанием, что неопределенность – неотъемлемая часть любого долгого пути, включая путь 7 мужчин, стоявших на мировой сцене под самыми яркими огнями. Во многих продвинутых анализах сообщения Чингука начало пониматься как генерационал заявления. Оно представляет голос поколения, выросшего под глобальным прожектором, с юных лет обремененного огромными ожиданиями, но теперь начинающего ставить под вопрос смысл устойчивости, эмоционального здоровья и аутентичности себя. Чингук не говорит о пенсии, разлуке или конце. Он говорит о страхе потерять смысл, и именно этот страх делает его сообщение таким актуальным и резким. Тэхён, давно известный как созерцательная фигура, кажется самым честным зеркалом воздействия сообщения. В его молчании многие видят отражение чувств, трудно артикулируемых. Есть грусть, которая не взрывается. Есть тоска, которая не кричится. Есть принятие, еще не полностью завершенное, понятое. Молчание не статично. Оно живет, движется и говорит по-своему. В восточных культурах молчание часто видится как форма мудрости, пространства, где смысл позволено расти без принуждения. Тэхён, сознательно или нет, ставит момент воссоединения BTS в эту философскую рамку. Со временем дискурс вокруг этого момента стал еще более слоистым. Это больше не просто «что сказал Чингук» или «почему Тэхён молчал», а «что все это значит для BTS как развивающейся сущности». Воссоединение начинает видеться как Rite of Passage, знак, что BTS переходит от мифологической фазы к рефлексивной. Они больше не просто почитаемы как символы непоколебимых мечт, а ценятся как люди, осмеливающиеся признать пределы. В возникших разговорах многие AR и MUI раскрыли, что почувствовали себя ближе к BTS после этого момента, а не дальше. Эта близость не построена на иллюзии совершенства, а на признании маленьких трещин, естественных со временем. Сообщение Чингука стало эмоциональным мостом, соединяющим личный опыт фанатов с реальностью айдолов, которых они боготворили. Тэхён со своим скудным откликом на самом деле укрепляет мост, словно говоря, что не все чувства нуждаются в демонстрации, чтобы быть реальными. Воссоединение BTS, изначально проецируемое как эмоциональная кульминация, медленно превратилось в пролог следующей фазы. Нет громких деклараций, нет бомбастических обещаний. Есть только взаимное осознание, что этот путь еще долг и не всегда легок. В мире развлечений, часто требующем мгновенной определенности, такое отношение кажется почти радикальным. Чингук выбрал открытую честность. Тэхён – значимое молчание. А BTS в целом выбрала не упрощать свои эмоции ради публичного потребления. Когда блеск камер начал тускнеть, а какофония новостей постепенно утихла, момент остался живым во внутреннем пространстве многих людей. Он помнится не за драму одну, а за смелость представить эмоциональные истины посреди блестящих ожиданий. Чингук без криков или чрезмерных слез пометил воссоединение откровенностью. Тэхён без слова увековечил его молчанием.